Привет, представляю вам новое видео, но сначала вопрос. Какая страна самая больная в мире? Попробуйте угадать. Вы угадали. Это США. Верно, в США самый высокий уровень смертности среди всех стран мира. Свыше 100 миллионов американцев страдают диабетом или преддиабетом. Это 1/3 всего населения страны. Что за всем этим стоит? Инсулинорезистентность. Я бы сказал, 65-70% или даже 80% населения страдает от нее. Ведь развивается она 5, 10, даже 20 лет. И только тогда приводит к преддиабету. Все это симптомы повышенного инсулина. Но связь, конечно же, не замечают. Самый высокий в мире уровень ожирения на душу населения. Вот вам и Америка. США также в числе первых по сердечно-сосудистым заболеваниям и инфекциям верхних дыхательных путей. Я говорю о крупных странах, не о тех, где население всего 15 тысяч, например, на островах. В мире есть мелкие страны и даже острова, где ситуация намного хуже, но их население всего 15 тысяч, так что я не включаю их в этот рейтинг. И вот что вызывает недоумение. Приведу вам весьма противоречивые данные. Мы больше всех тратим на здравоохранение — $3 триллиона в год. А здоровье граждан хуже некуда. Минуточку, мы тратим столько денег на самое плохое в мире здоровья. Логично предположить, что чем больше денег тратишь, тем люди здоровее, так? Мне бы хотелось услышать ваше мнение об этом в комментариях под видео. Скажите, в чем, по-вашему, проблема и как можно ее решить? Вы знали, что 25% от этих 3 триллионов идут на административные расходы? Какой-то бред. Цены на лекарства в США просто заоблачные. Еще одна крупная статья расходов в здравоохранении — оборонительная медицина. Ведь на врачей подают в суд, и расходы на врачебные ошибки просто огромны. Им приходится проводить больше анализов, что, соответственно, дороже. Напишите в комментариях, из-за чего, по-вашему, Америка настолько нездоровая страна, а я пока поделюсь своим мнением. Из-за чего? В системе здравоохранения здоровью уделяется мало внимания. Поэтому это называется медицинским обслуживанием. Весь упор на медицину и лекарства, и очень мало денег идет на здравоохранение. Мне очень нравится закон, принятый в Японии. Вы об этом уже, наверное, слышали в другом моем видео. Закон Метабо. Суть его в том, что каждый год мужчины и женщины в возрасте от 40 до 75 лет обязаны проходить замер талии. У мужчин объем талии должен быть не больше 33,5 дюймов, это 85 сантиметров, а у женщин не больше 35,5 дюймов, это 90 сантиметров. А если объем талии сотрудника компании превышает эти значения, то компания выплачивает штраф 10% от не помню какой суммы. И эти деньги идут на оплату медуслуг для пожилых. В этом есть огромный смысл, ведь объем вашей талии говорит об уровне инсулина в крови. Если, взглянув вниз, вы видите свой живот, скорее всего, у вас повышен инсулин, и причиной этому инсулинорезистентность. И если вы давно на меня подписаны, то вы это уже слышали миллион раз. Но я повторю для новых подписчиков, кто еще не слышал. Высокий инсулин приводит ко многим проблемам. Метаболический синдром, высокое давление, высокий холестерин и сахар, жир на животе. Список бесконечен. Проблемы со зрением, с почками. Кстати, рак очень любит сахар. Инсулин у людей повышен потому, что в их рационе много углеводов и сахара, а рак просто обожает пожирать сахар. При высоком инсулине резко возрастает риск сердечного приступа, образования тромбов, инсульта, жирной печени и всех сопутствующих ей проблем. А еще снижение когнитивных функций. Болезнь Альцгеймера — это диабет 3-го типа. И вот что интересно, только через 10-15 лет жизни с высоким уровнем инсулина наступает преддиабет, а затем и диабет. Хуже всего то, что анализы на это почти никогда не назначают. Никто не проверяет инсулин натощак и не проводит анализ на инсулинорезистентность, на индекс инсулинорезистентности, HOMA-IR. А если проводят, то очень редко. Анализ, который бы выявил эту проблему, не проводят.
Но такие симптомы, как высокое давление, высокий холестерин, жир на животе, жирная печень, появляются до наступления преддиабета. Симптомы очевидны, но это все симптомы, а причина — высокий инсулин. Я хотел бы услышать ваше мнение в комментариях под видео. Спасибо за просмотр. Если вам понравилось видео, пожалуйста, подпишитесь на канал, чтобы не пропускать новых видео.